Но я пока начну. Добрый вечер. Меня зовут Дмитрий Хапунов. Я представляю сегодня компанию InVitro. Но можете сразу расслабиться. Рекламы не будет. Я не буду вам навязывать своих услуг и так далее. Мы поговорим немножко про другое. Прежде чем я начну, сразу хочу сказать, давайте попробуем такой формат беседы. Вы сможете в любой момент поднять руку, к вам подойдут, задать вопросы, не надо ждать того момента, когда я закончу свое выступление. У меня есть сегодня в честь дня рождения проекта. У меня есть два небольших маленьких приза. Это наша книга «Открытия, которые изменили мир». Это переводная книга, но она не продается в магазинах. Мы ее выпустили специально для наших клиентов, для наших корпоративных клиентов и дарим ее эксклюзивно. Ее выпустило издательство «Ман, Иванов и Фермеров». Вот. А за что я их дам? Одна книжка за лучший вопрос, одна за лучшую идею, но об этом чуть попозже. Я попрошу присоединиться к некой интерактивной части. Почему? Можно сразу, конечно, после предыдущей лекции очень тяжело выступать, и я таких интересных вещей рассказывать не буду. Мы опять сейчас уйдем немножко в культурологию, но в культурологию очень практическую, да, то, что, с чем мы вот сейчас в нашей стране сталкиваемся ежедневно. Я, кстати, долго думал, как это назвать, вот остановился на ханжеском синдроме, хотя идея была в первую очередь это синдром Малышевой, да, то, что вызывает дикое просто какую-то реакцию смеха, хохота, возмущения в интернете, но при этом вы это все посмотрели, и вы прекрасно знаете, как правильно какать. Потому что вы посмеялись над этим в интернете. Почему нам понадобилась некая вирусная составляющая, об этом чуть позже. Я вообще хотел начать вот с чего. Мне казалось, тоже, когда были идеи, как же назвать это выступление, говорить про некую табуированность секса в рекламе. Но мне достаточно было 1 минуты подумать, что это неправда. И что мы видим в рекламе на тему секса и сексуальности? Можно следующий слайд? Пожалуйста. Достаточно посмотреть на любую рекламу косметики, парфюма, одежды, то вот эта вот составляющая сексуальности и составляющая секса, она используется, во-первых, очень давно, испокон веков, где-то в середине 20 века, да и раньше тоже, и используется очень агрессивно. Мы все с вами прекрасно знаем, что джинсы означают секс, любой аромат означает секс, любое какое-то косметическое средство, которое дает омоложение, для чего? Для того, чтобы быть более сексуальным. Причем здесь, кстати, если мы продолжим про феминизм, все зашло достаточно далеко, потому что можно следующий слайд. Мужская сексуальность эксплуатируется точно так же, как и женская. Пожалуйста, это вот в каждой рекламе. Можно дальше. Более того, это стало настолько как-то настолько нормой и настолько ежедневной, что это уже давно приходит к следующему. Не знаю, видели вы этот ролик или не видели. Это нашумевший недавний ролик про одеколон. Я, честно, не могу вспомнить его название, но уже на той стадии, что он пародирует тему сексуальности и тему вот, секса в рекламе подобной продукции. Есть еще один аспект, тоже достаточно заметный, можно следующий слайд. Это, опять-таки, некая ответная реакция на повседневность сексуальной темы в рекламе косметики и так далее. Это вот, все тоже это прекрасно знают, это реклама Dove. А это была международная акция в каждой стране мира. Они показывали то, что тело, то, что возраст, они не имеют определенных стандартов. При этом вы посмотрите внимательно вот на этот слайд. Вот это русская часть рекламы. То есть если мы в Европе можем позволить себе поместить на фотографию бабушку, в США всех подряд, то в России как бы не нормой является молодая красивая девушка, которая чуть-чуть больше обычных стандартов. То есть мы отошли, но как бы так, знаете, настолько осторожно, что никто и не заметил. Можно дальше. И есть, вот я всегда, знаете, говорю, все мы прекрасно помним вот эту рекламу Эльдорадо. Оказывается, никто ее не помнит, поэтому я перестал эту фразу повторять. Но это знаменитый их плакат, ему где-то уже больше 15 лет. Вот такое использование тоже встречается
повседневно и до сих пор. Правда, уже в большей степени в регионах. Вот следующий слайд нам это покажет. Ничего не изменилось. Достаточно было 2 минут в Яндекс.Картинках, где мы это все видим. И третий – это ассоциативная сексуальность, ассоциативный секс. Это вот Хайникен очень любит такие вещи и другие пивные марки. Вот, пожалуйста, вот мы некий намек. То есть эксплуатирование сексуальности, оно давно стало некой повседневностью в рекламе. Однако есть один момент. Вот у нас была замечательная, очень интересная культурологическая лекция про табу в культуре, и мы не смогли фактически нащупать это табу. То есть это там детская тема и уже что-то связанное там с законом и так далее. В коммуникациях это табу очень четкое, оно очень явное и очень понятное. Можно следующий слайд? Я, честно говоря, просто не очень помню. Вот, и мы сейчас к этому подойдем. Прежде чем я пойду дальше, я хочу напомнить просто, что есть инвитро, потому что есть такое восприятие у каждого человека, что это некий кабинет около дома. И в зависимости от того, что вы делаете, сдаете анализы, если вы хроник, на свои какие-то повседневные нужды, то это одно восприятие. Если вы используете инвитро только как место, где вы сдаете ИПП, это второе восприятие. На самом деле мы крупнейшая частная медицинская компания в стране. У нас уже больше 900 офисов, 26 тысяч пациентов ежедневно и 12 миллионов в год. Зачем я это говорю? Это не с целью прорекламировать, какие мы замечательные. Это только к тому, что мы за счет своих объемов и за счет своего размера понимаем также свою ответственность. Мы изначально создавали компанию как независимую лабораторию. В чем это было связано? Она была независима от других медицинских учебных лечебных заведений. Это в конце 90-х было настоящей проблемой, когда вас перелечивали за ваши деньги, находили и диагностировали все новые и новые заболевания. И вот поэтому возникла идея некого отдельного независимого проекта, который бы вам давал объективную картину. Наша цель никогда не была напрямую, понятно, что любой бизнес это про деньги и про прибыль, но у нас всегда была определенная цель в качестве наших услуг, которая не видна и ее достаточно тяжело доказать. Я могу вам только посоветовать поверить нам на слово. И теперь следующий слайд. У меня есть статистика, это наша статистика, как раз благодаря базе в 12 миллионов пациентов, она абсолютно репрезентативная. То есть она, в принципе, учитывая, что мы во всех регионах страны представлены, она показывает реальную ситуацию. И здесь мы можем увидеть распределение по возрасту людей, которые сдают анализы на ИПП. И тут понятно то, что там 0,7 лет это дети, это там назначенные анализы. Здесь практически 8-15 никто не сдает, потому что это совсем далеко от зоны риска. Ну и в пожилом возрасте, хотя это тоже достаточно 56+, достаточно страшная цифра, сдает там 74%. Можно следующий слайд. Мужчины и женщины распределены более-менее равномерно, тоже ничего удивительного. Дальше. Можно следующий? И вот тоже в процентном соотношении. Кто-нибудь может сказать, что здесь вот из этого графика? Я не знаю, вам видно? Видно? Я сейчас просто скажу, что здесь самое пугающее. То есть вот там 1% это 56+, 3,1, 46, 55. Наибольшее количество людей, которые сдают тесты на ИПП, это 25, 33. И вот 34, 46 это второе место по категории. На самом деле в этом графике есть одна действительно очень страшная вещь, и это следующий слайд. Обратите внимание, в 16-22 года от всего количества тестов только 2% мужчин и 3,5% женщин сдают анализы на ИПП. То есть подростки 16-22 лет не проверяют себя на инфекции, передаваемые половым путем. При этом мы с вами прекрасно понимаем, что именно 16-22 это та зона риска, где в первый раз
люди пробуют, ну сейчас это даже раньше, но это не важно, они пробуют половые отношения, это риск наркотиков, это большой интерес к своему телу, к чужому телу и вообще время неких экспериментов над собой. И вот эти люди, которые проводят над собой постоянные эксперименты, они не сдают анализы, то есть они не проверяются. К чему это приводит? Это приводит к тому, что мы с вами прекрасно знаем. Это вот те эпидемии, которые распространяются по России, и то, что уровень СПИДа в стране, он практически совпадает с Африкой. То есть это действительно страшные, ужасные цифры. Можно следующий слайд. Сейчас я просто коротко скажу. Это наша совсем недавняя акция, которая вызвала определенную волну и возмущения, и иронии, и негодования, и радости, и чего только она не вызвала в интернете. Она называется «Осенний букет». Букет, который никто не хочет. 3 инфекции, передаваемые половым путем, с большой скидкой. Зачем мы проводим такие акции? Это такой способ определенный привлечь внимание в первую очередь. Для нас, кстати, вот если следующий слайд можно, если я правильно помню, вот это такая реакция СМИ. У нас было 50 публикаций, дай бог, чтобы мне каждый пресс-релиз так расходился, знаете, нифига. А вот 50 публикаций федеральных СМИ про акцию. И следующий слайд, это наша гордость и радость. Ксения Анатольевна Собчак не смогла пройти мимо. Мы сэкономили большие деньги, она совершенно добровольно в своем инстаграме посмеялась над нашей акцией. По-доброму, по-злому, это не важно. К чему я иду? У нас был такой случай, когда мы запускали эту акцию, у нее механика была какая? Там часть приходили из интернета, часть с радиостанций. Европейская медиагруппа отказалась брать нашу рекламу только потому, что у нас была фраза, абсолютно медицинский термин, инфекции, передаваемые половым путем. То есть, как вы понимаете, насколько ханжество и лицемерие развито у нас и в медиа, и в культуре, что радиостанции, которые гоняют песни европейских, американских, российских поп-звезд, где не то что половым путем, там все что угодно может упоминаться, они смутились медицинскому термину. Вот мы не будем ваши деньги брать, потому что мы такие хрустальные, красивые недотроги, что фиг вам. Вот такой способ разговаривать, на наш взгляд, разговаривать с людьми на понятном языке, с этой аудиторией 16-22, он показался более-менее действенным. Мы потом посмотрим статистику, сколько пришли на ту акцию, сколько придут на следующую, мы сейчас запустили. Но нам кажется, что даже таким способом привлечь внимание может быть абсолютно действенным. Я как раз хотел бы ваше мнение услышать, и вот там молодой человек что-то хотел спросить. Правильно? Да? Давайте. Да, я хотел спросить то, что вот у вас акция 1 рубль. Вот, можно 2 слайда назад? Делать полностью, так сказать, букет всех анализов, которые 12, они называются у вас, по-моему, секс в большом городе. Есть профили, да, секс в большом городе 6, секс в большом городе 12, да, 14, ну их несколько профилей, да, и чего? Самое максимальное, чтобы все охватить, сколько это будет стоить. Я просто лично скажу, я вчера забрал анализы, вот тоже, и делал только одно, получается. 1 рубль стоит только одна. Ну, сейчас я вам расскажу, какие у нас акции ждут впереди, тоже в плане там, просвещения. Я вам сейчас не смогу сказать точный прайс, потому что у нас цены в зависимости от регионов разные, но на сайте вы можете написать это название, все у вас в зависимости от того города, где вы проживаете, вам дадут правильную цену. Сайт invito.ru. А давайте вперед. Знаете, что я хотел вам предложить? Вот, следующий слайд. Угу. У нас этот тренд на такие креативные названия, как кто к ним не относился, он взят на будущее как некая основа. Я предлагаю вам сейчас, и как раз лучший ответ получит книжку, и потом, если мы будем использовать это название, еще один ценный приз. Сейчас к вам подойдите, пожалуйста, микрофоном к девушке, а я пока расскажу. Есть 3 самые популярные инфекции, передаваемые половым путем, на которые по статистике сдают больше всего. Это хламидии, это гонококки и трихомонады. Я предлагаю вам
подумать немножечко и придумать какую-нибудь акцию, которая бы обыгрывала их вместе или индивидуально. У нас есть листочки, если кому-то надо, кто-то хочет подумать, то жду ваши предложения. Пока вопрос. Да. А какой смысл создавать какую-то одну инфекцию? Смотрите, статистически чаще всего встречаются хламидия. Да? Есть некое популярное количество инфекций, которые бывают. И человек узнал там, от своего партнера, например, что у него есть такая проблема. И он пошел, сдал на конкретный анализ. Можно комбинировать. У нас, пожалуйста, есть профили, которые дают возможность сдать сразу несколько инфекций, если вообще нужен некий скрининг. Если этого не нужно, то можно выбрать какую-то отдельную. Там вот хотел. Вопрос. А передаются ли инфекции половым путем, ИПП, при оральном сексе? То есть такой, если есть какие-то открытые рамки, например, у девушки. Вы сами отвечаете на свой вопрос. Ну, конечно, есть рамки, передаются, нет, может повезти, но, вы знаете, вопрос везения, не знаю, нужно ли задавать себе такие вопросы. Если будут идеи, вы можете прерывать. А что вы хотели спросить? Все? Да, дальше? Можно следующий слайд еще? Я расскажу про те акции, которые у нас в ближайшее время планируются. И почему, я напомню, почему мы все-таки решили именно таким способом привлекать внимание к проблемам. Эти проблемы, они не надуманные. Пожалуйста, диабет, скрытая угроза, она у нас только что прошла. Однодневная акция, по ней пришло несколько тысяч человек. Следующая как раз на тему ИПП будет по рублю хламидии. Она начнется с 5 декабря, пожалуйста, она будет за рубль. И со следующего года, с начала года, вместе с Дюрексом, они, слава богу, возвращаются на наш рынок, у нас будет акция «Возьми под контроль», где за 1 рубль, уже без взятия, то есть всего 1 рубль будет стоить анализ на выбор тоже инфекции, передающейся половым путем. Хотел как раз, если есть вопросы, у меня почти все. Да, давайте. Есть вопросы? Да, есть. Ой, привет! Во-первых, благодарю вас за то, что вы пришли, и за то, что ваша компания выступила спонсором этого мероприятия. Это очень важно и нужно. Во-вторых, у меня вопрос такой. Вы, как частная компания, одна из крупнейших частных компаний медицинских, делали ли попытки... Танечка, миленько, будь любезна, немножечко в сторону. Делали ли вы попытки обратиться к государственным органам со своими инициативами, чтобы проверять подростков, не знаю, за какую-то символическую сумму, потому что то, что вы сейчас показали, я не буду говорить на хорошем языке, но это просто кошмар. Да, вот про подростков 16-22 лет, это катастрофа. Это действительно катастрофа. Это катастрофа, которая наблюдается в каждом регионе. И если бы, понимаете, здесь нету рецепта. Можно быть уверенным, что, например, там, в столицах уровень просвещения, он значительно выше, и люди более самосознательны. Нет, неправда. Город-миллионник, и все равно происходит проблема. Мы взаимодействуем с государством, да, мы не можем не взаимодействовать. Однако мы все-таки, как вам сказать, мы компания, которая растет, развивается и занимает значительную долю на рынке, но если мы будем сравнивать себя с объемами государственными, мы не близки. И вы прекрасно знаете, какой тренд сейчас существует, государственный тренд на разговор про темы секса в школах, в институтах, какая сейчас общая обстановка. Мы ни в коем случае не собираемся переламывать государственных деятелей, чтобы они вели себя по-другому. Но со своей стороны, как действительно большой компании, как компании, которая представлена более-менее в каждом крупном российском городе, мы чувствуем обязанность доносить информацию и такими акциями, символическими ценами помогать эту ситуацию исправлять. Вот эта акция с Дюрексом, которая будет с января, она будет идти полгода.
То есть в течение полугода во всех городах России можно будет зайти на рубль, проверить себя. Мы считаем, что это вот наш посильный вклад, который мы можем внести. Ну, естественно, не только этой акцией, но и своими рассказами, поддержкой определенных движений. Мы делаем первые шаги так же, как и вот ваше движение, и как раз этот год, который прошел, это хороший год. Год, когда мы начали об этом говорить. Мы будем об этом говорить дальше, мы будем об этом говорить шире, используя наши ресурсы, в том числе и с помощью вот, вас, как организаторов, и без вас. Это тема, которую мы ни в коем случае не закрываем одной акцией. Это наш проект, который направлен на годы вперед. У меня сразу идея по поводу вашей акции про 3 самых распространенных заболевания. Как ни странно, это не связано с церковной темой. Спешите, есть Святая Троица. У нас маркетолог присутствует в зале. То есть, как бы вы вроде как и никого не переломаете, и в то же время в крайне. Святая Троица. Не Святая Троица. Замечательно. Есть еще какие-то идеи? Да, вот замечательно. Сейчас. Да, тут еще, знаете, какие-то прикольные идеи звучат. Нет, на самом деле я хотела такую, может, она не очень оригинальная, но мне кажется, что она с точки зрения психологии может действительно побудить людей пойти сдавать эти самые анализы, потому что это знать важно, в первую очередь для того, чтобы потом долго не лечиться. Так вот, мне кажется, что название вот этого три эти инфекции в одном профиле, название профиля «Не хочу болеть», то есть 3 слова «не хочу болеть», они должны как-то, в качестве именно утверждения. Человек, например, читает на рекламе «не хочу болеть», и он такой думает: да, реально лучше сдать, потому что болеть — это и деньги, и время, и здоровье, и... Знаете, я расскажу немножко отвлеченно. Это как утверждение такое. Он читает и гипнотизирует это его: да, я не хочу. Да. Есть, смотрите, какая есть проблема, если мы немножко отвлечемся от темы секса. Например, мы все прекрасно понимаем, что женская аудитория, она гораздо более самосознательна и более сознательна в любом возрасте. Поэтому нам, например, очень сложно вести коммуникацию с мужской аудиторией. Мужская аудитория не идет в больницу, пока он не начинает ползти туда. Да? И вот это общая тема. Кстати, вот помимо того, что есть проблема именно с этой частью ИППП, у нас огромная проблема с сердечно-сосудистыми заболеваниями, у нас огромная проблема с тем же диабетом, который вот здесь вот происходит. Причем это же вопросы не возрастные. Возраст заболеваний всех снизился в России катастрофически. В 30 лет сердечно-сосудистая смертность, она очень высока, это тоже надо понимать. Поэтому, например, с мужской аудиторией у нас есть некая идея СТО, да? Совместная такая акция со страховыми компаниями. Идешь, сдаешь машину на техобслуживание, проверь себя. Почему-то у мужчины в голове есть понимание, если машина новая, особенно если она на каско, то ее надо каждый год сдавать на ТО. И почему-то нет никакого понимания, что наш организм нуждается в том же самом ТО. Лечить болезнь всегда труднее, чем ее предвосхитить. И лечить болезнь на ранней стадии намного легче, чем уже на поздней. И это надо понимать. Особенно состоятельные люди, там, например, 50 лет. Они не идут лечиться, они все заняты, у них бизнес, работа, когда у нас нет времени. У нас есть специальные продукты, у нас есть чекап, который позволяет за один день провериться в зависимости от возраста быстро. Он не очень дешево стоит, но человек, который зарабатывает и может позволить себе Мерседес, может себе позволить проверить свое здоровье, но он этого не делает. Есть, кстати, сюда же проблема стеснительности и вот это вот педалирование проблемы, связанными с сексом, как нечто постыдное, оно приводит к тому, что люди боятся идти к врачу, потому что это неловко. Поэтому мы
ищем способ для самостоятельного взятия биоматериала. К сожалению, пока ни одного. Вот если вы видите рекламу, где вот это девушкам и женщинам обращено, видите рекламу, где можно вот дома там взять биоматериал, отнести его, отправить по почту, к сожалению, чувствительность таких методов пока не высока. Как только мы найдем релевантный способ, мы это обязательно сделаем, потому что эта проблема есть, и ее надо решать. Надо привлекать тех людей, которые, например, стесняются к нам ходить. Хотя в этом ничего постыдного нету и не должно быть. Но общественное какое-то некое новое культурное пространство, оно диктует то, что это есть проблема. Мне кажется, проблема в том, что мужчины уверены в том, что презерватив может защитить от всех болезней. Вы знаете, У меня вот еще вопрос. вот насчет презервативов. Единственный способ профилактики ВИЧ – это бесплатная раздача презервативов. Самый действенный, не единственный, самый действенный. К сожалению, зачем говорить о том, что презервативы могут не защитить, когда мы сейчас на той стадии, когда нужно хотя бы донести ту мысль, что они защищают. Не надо переходить в следующий уровень, искать проблемы там, где ее нет. Проблема в том, что люди почему-то считают, что они не помогают. Был один пример. Например, тоже можно заразиться с чем угодно. Можно, поэтому надо ходить и проверяться, и пользоваться, в том числе нашими акциями и так далее. Я не буду говорить кто, но был такой прецедент, когда в Москве одна депутат, она, по-моему, до сих пор работает, развесила, ее инициатива, развесили рекламу, что презервативы не помогают. Это ухудшило статистику заболеваемости в разы. Этого делать ни в коем случае нельзя. Надо наоборот. Очень хорошая, в одной программе, я уже так пошел немножко в свободное плавание, Авдотью Смирнову спросили, это наш популярный режиссер, что нужно делать, вообще как менять ситуацию. Она очень хорошо ответила, то, что главный проект, который должен быть запущен национальный, это просвещение. Вот, просвещение. Очень много врачей, которые не читают зарубежную литературу, потому что они не знают английский, а английский — это профессиональный язык врача. Очень много устаревших методов, и вот, кстати, Дмитрий Лупнин, гинеколог, у вас часто выступает, про них очень много рассказывает, того, что делать уже не нужно, потому что это время прошло. Нужно двигаться дальше, нужно много читать, нужно развиваться, и нужно в первую очередь не стесняться. Вот, знаете, не надо стесняться, заботиться о своем здоровье. А можно вот, кстати, название погромче сказать? Да. Прибери свой хлам. Ксюша, следующая тебе акция. Замечательно, да. Мне это не нужно. И второе, грязи нам не надо. Грязи нам не надо? Да. Вот грязи нам не надо сразу, на мой взгляд, нет. Потому что мы опять выстраиваем ассоциацию с этим как с неким грязным телом, это не так. Это абсолютно естественно. Да. Прощение, частица не психологически не воспринимается. Это же неправильный вариант дала. Частица не психологически не воспринимается. Учтите это, когда вы делаете слово. Есть еще вариант? О, да. Вопрос? Хорошо, замечательно. Замечательно. Вот просто вы как говорите, что есть ханжество, что люди там не хотят, не стесняются, но на самом деле, когда идешь, то это такой киоск плохие новости. То есть если ты сдаешь анализы, то как, у тебя все в порядке, ничего не изменилось, а если ты приходишь, у тебя плохие, ты расстроился. Многие люди просто оттягивают эти плохие новости для себя. Потому что ты так пришел, у тебя еще неделю, месяц, все нормально. Но это, так, понимаете, симптом никуда не уйдет. Болезнь, если вы ее не обнаружите, это не значит, что ее нету. Да? Незнание законов не освобождает от ответственности. Если в автомобиле загорелась красная лампочка, предупреждающая о проблеме, то, скорее всего, если вы не обратите на это внимание, через какое-то время в автомобиле случится большая беда. То же самое с организмом. Это правда страшно. Это правда иногда очень тяжело себя заставить пойти и проверить, и особенно если есть какое-то подозрение. Но если вы этого не сделаете, то вы запустите эту ситуацию. А вдруг там ничего нет? А вдруг вы здоровы? Но это нужно просто знать. Да? Да, Еще извините. вариант названия тариф тройка.
Ксюш, для московской акции прям замечательно, да. Ну, вот сейчас продолжаем мысль о том, что Извините. новости мы оттягиваем, можно сделать слоган присутствия. А я не вижу, где что происходит. Слоган о том, что узнай, что все хорошо. Знаешь, что все хорошо. Ну, насчет того, что люди оттягивают плохие новости, если вдруг там что-то не так. Ну, можно тогда good news, хорошие новости, и все замечательно. Да, у меня вопрос не про слоган, а вот, ну, насколько я понимаю, есть две разновидности анализов. То есть первое, как анализы на ЗППП, ответ там анализы на всякие гормоны, они показывают количественные показатели. Вот у меня вопрос, скажите, насколько эти анализы точны? Вот как бинарные, так и количественные. Вот считается, что анализы, например, на гормоны щитовидки, их очень часто могут что-то там не дописать, переписать и так далее. Потому что довольно сложно определить точно. Смотрите, я не медицинский работник. Я просто сразу хочу сказать, то, что я вам какой-то точной консультации не смогу сейчас дать. Если будет такой запрос, мы просто в следующий раз там в лектории будем проводить своих врачей, которые вам могут на мастер-классах примерно отвечать на эти вопросы. И, кстати, мы сейчас вот с новой акцией хотим запустить в соцсетях горячую линию, где наш гинеколог, популярный в Москве известный гинеколог, будет отвечать на эти вопросы. Что я могу сказать по поводу этих анализов? Мы всегда со своей стороны, как вот компания InVitro, говорим одну простую вещь. Медицина должна быть доказательной. И любые действия, связанные со своим организмом, желательно проводить под наблюдением врача. Врач, если он грамотный, если он читает статьи, если он смотрит, он вообще практикует постоянно, он вам посоветует и расскажет. У нас есть консультанты, которые расшифровывают, но они не назначают лечение. А врач должен контролировать и объяснять. Есть, например, вирус папилломы человека. Да, ВПЧ так называемый, это как раз женский вопрос, который как бы может сигнализировать о том, что, возможно, у женщины может развиться рак шейки матки. Сам по себе анализ на ВПЧ, даже если он положительный, ни о чем не говорит. Но при этом это может быть одним из симптомов того, что это случится. Поэтому врач должен наблюдать и давать эти ответы. Мы со своей стороны очень боимся, как знаете, вводить тревогу, да, и сделать... То есть люди, которые видят что-то красненькое, что-то выше референсных значений, они пугаются. Мы не хотим пугать людей. Мы хотим людям давать объективную информацию. Поэтому обязательно консультация с врачом. И ни в коем случае не надо надумывать себе что-то, что вы решили, что ой, это будет плохо или это страшно. И там количественный анализ показал там какую-то проблему, в качественном этого может не быть. Но еще раз, я не врач, не медицинский работник, я не смогу ответить на этот вопрос именно компетентно. Обращайтесь, у нас есть горячая линия, у нас есть врачи-консультанты на местах, они вам ответят это намного лучше. Еще короткий вопрос. Посетитель спортсмена скидку дадите? О, можно тут пару слайдиков? Замечательно. Так, вот назад. Спасибо за вопрос. Вот. У нас сейчас есть осенний букет. Вот он. За рубль плюс взятие. Сразу предупреждаю, мы не обманываем. У вас специальное кодовое слово «осенний букет 10». Он еще идет в следующую неделю. Пожалуйста. За 1 рубль плюс взятие. Взятие в данном случае 399 рублей, то есть 400 рублей. Не обманываю. Следующая акция будет там 2 акции у нас сейчас. Это с ВИЧ-инфекцией связанная. Она будет сколько стоить? А стоить она сколько будет? 99 рублей. Вот, 99 рублей. И еще одна акция, это по рублю хламидии, там тоже взятие. С Нового года, то, что я уже рекламирую, запустится всего за 1 рубль с учетом взятия. Это большая акция с Дюрексом. Смотрите, а если вы кодовое слово «осенний букет 10» говорите на следующей неделе, то за рубль без взятия, правильно? Нет, взятием все-таки. Все-таки взятием. Пока это акция рубль плюс взятие. Вот это осенний букет 10. Да. За 400 рублей, да, можно проверить. Одно анализ, да.
Да, приходите, ждем. Но следите за нами внимательно, мы постоянно их добавляем, они будут со скидкой. В следующий раз подготовим специальные купоны, пока мы этого не успели сделать. Да. Мне кажется, я хотел вам посоветовать инвитеры, чтобы у вас на официальном сайте было, вот как раз вы говорили про проблемы, то, как получается проблемы, о том, как они передаются. То есть сделать какой-то такой памятник. Смотрите. То есть, чтобы можно даже облегчить плане того, Я прошу прощения, у нас осталось 2 минуты. У нас Всё, я- возможность последнего вопроса, если Я можно. ускоряюсь, просветительскую работу мы ведем, каждая отдельная акция появляются к большинству лендинги, в которых все рассказывается, там есть подробно. И вот с 5 числа мы запустим в социальной сети к новой акции по рублю хламиде, будет горячая линия нашего гинеколога, который будет отвечать на вопросы, заходите на наши страницы в соцсетях, там будут ответы. И у меня 2 минуты, поэтому я хочу вот за хорошее, мне очень понравилась идея с тройкой, поэтому эта книжка вам. Нет, именно с тройкой, карта тройка. Люби и катайся. Мне вот прям очень понравилось. Это их официальный слоган, я его помню. Это вот здесь, да, было? И вот я тоже хочу, девушки, спасибо вам за вопрос. Это уже за вопрос, это вот вторая книжка вам. Вот. И спасибо вам большое. Если можно сейчас вот здесь контакты, пожалуйста, и пишите, и в Фейсбуке регистрируйтесь, и на почту тоже. Все вопросы отвечу. Спасибо большое. Спасибо.